Сейчас не каждая невеста учитывает старинные каноны, но познакомиться со свадебными приметами все равно будет интересно. Ведь в душе все женщины все-таки в приметы верят. А народная молва донесла до наших дней очень много свадебных примет. Большая часть примет для невесты связана с ее свадебным нарядом. Символические аксессуары, талисманы и обряды призваны были охранять невесту от дурного взгляда и завистливых мыслей. Белый цвет свадебного платья говорит не только о невинности и чистоте невесты, но еще и о том, что она начинает новую жизнь с чистого листа. Наличие золотого в свадебном наряде сулит о богатстве и благополучии будущей семьи. А свадебное платье розового цвета говорит о долгой и нежной любви супругов. Платье невесты не должно быть с открытой спиной. Чем длиннее платье, тем длиннее супружеская жизнь. Натуральный мех в свадебном наряде приносит богатство и материальные успехи. Интересная свадебная примета связана с обувью невесты. Считается, что на свадьбу лучше всего надевать закрытые туфли, что поможет уберечь семейное счастье от посягательств и сохранит любовь. Лучше будет, если туфли будут немного ношены. Они должны быть без застежек и шнурков. Все это приведет к легкому рождению ребенка. Отдайте предпочтение качественной бижутерии. Из драгоценных металлов, согласно свадебным приметам, на невесте должно быть только обручальное кольцо. Фата – это оберег вашего настоящего и будущего. Она обладает особенной силой. Лучше всего будет, если невеста на церемонии бракосочетания спрячет лицо под фатой. Это убережет ее от сглаза. Ну а после свадьбы лучше всего будет, если фата останется в доме. Серьги невесте должна надеть счастливая замужняя подруга. Тогда и у молодой семьи будет счастье. Если утром в день свадьбы невеста чихала или плакала, то это сулило долгую и счастливую жизнь будущим молодоженам. Верить в народные приметы или нет – дело каждого, но не стоит слишком близко принимать всерьез народные суеверия, если только вы сами не прочь привнести в торжество немного традиций и символизма.